Сегодня мы нарисуем такую необычную картину кота на подушках. Сейчас покажу. Ну, допустим, вот здесь первая подушка, на которой будет кот лежать. Кирилл тоже самое будет рисовать. Он подушку тоже нарисовал. Потом под ней еще одна подушка такая. Под ней еще одна. Ну, сколько у вас уместится до низа. Есть принцесса на горошине, а у нас будет кот на подушках. Да? Угу. Вот, и здесь последняя у меня такая подушечка. Здесь на чем-то они все лежат. Вот такой у меня, как блинчики получились друг на друге, да? Вот. А здесь кота рисуем. Сначала голову наметим, тоненько так. Где кот? Там. Вот так вот. Туловище. Нога. Ой, я как кота слишком съежена. Нет, не сложно. Вот смотри. Вот здесь уши такие треугольничками. Здесь и здесь. Тоже так рисуй. Вот. Здесь можно, как будто у него щека такая на подушке развалилась. Так вот. Пшик. У тебя, кстати, так и получилось, да? Вон. Вот тут. Как будто щека. Так. Там вот здесь вот такой носик. Сердечком таким. Здесь один глаз спит, а второй подглядывает. Да? Немножко вот так вот ушки в разные стороны сделаю. Не совсем они наверх, пусть у меня будут. И здесь вот розовенькая внутри. Где глазки? Вот здесь вот. Смотри. Нет, рисуй давай. А здесь вот хитрюшная такая Мося. Знаете, почему она хитренькая Мося? Потому что здесь вот у него на спинке мы нарисуем. Так. Кто это? Как вы думаете, кто это? У него там на спинке спит. Пузом кверху. Чего? Вот здесь вот глазки, Кирюш. Вот. Вот. Здесь глазки, здесь носик. Вот это можешь один сделать вот так вот, а второй зажмуренный. А вот здесь вот мышку, вот так вот пузом кверху, носом. Тут ушки. Лапки сам дорисуй там. И у кота еще тут лапа свисает. Я думала, легкая работа, Кирюша, ты спрашиваешь, как что? Сложное, что ли? Ну, кот и мышка самая сложная. Да? Думала, легко. И еще тут хвостик у кота.
ножки сам возьму. Ну, хвост здесь рисуй. Лапу. И все, считай. Так, и потом еще рисунки на подушках. Так, например, рисуем, где у этой подушки. Тут вот это место, куда эта наволочка получается. Ой, не снимаю. А туда подушка вставляется. Можно какие-нибудь, типа как пуговички сделать. Так, вот тут подушечка. Можно сделать такие. Все хорошо у тебя, Кирюш. Дальше лапки дорисуй и все. Нет, ну я не могу. Давай, давай. Ты чего сегодня? Не в настроении, что ли? Нарисуй тогда. Если что, вот сейчас мне рисуешь, я объебаюсь, я могу не спрашивать, если ничего не понадобится. У тебя и так все уже есть, Кирюш, тебе только лапки осталось. Ты чего? Вон как раз хорошо все получилось. Здесь можно какие-нибудь цветы на подушке. Вот такая наволочка с цветами. По-другому я вот не могу. Ну вот и сделал лапки. Говорил, все не могу, не могу. Это как будто у него у мышки одна рука, нож чешется. Угу. Теперь на подушках рисунки рисуй. Можно на всех разные рисунки нарисовать. Можно цветы, какие-то листья. Вот. Какие-то там такие цветы. Тут листочек. Какие-нибудь, например, кружочки вот так мажешь на одной подушке, на другой какие-нибудь треугольнички. Можно одну полосатую сделать. Вот так, смотри. Например, вот здесь вот какие-нибудь такие бубенчики висят. Вот. Сама она полосатая такая. Можно клеточку, одну подушку сделать, другую полосатую. Мне уже детей, как я могу. Ну, делай как хочешь. Так, а здесь я сделаю такие кружочки. Так. Здесь опять сделаю вот такой вот, как вот какие-то. И вот такую сделаю еще, как будто тут пуговичками сцеплено. Вот. И здесь еще такое сделаю.
Угу. Вот, все, рисунок готов. Вот, можно открывать краски и делать дальше. Можно еще, кстати, вот здесь вот вторую лапку наметить. Кота. Вот здесь как будто так из-под щеки. Вот такой у меня, вот такой у Кирилла рисунок.